и мы привезли сеялку в хозяйство где протянули по дороге откалибровали норму высева рапса непосредственно сделали первый запуск по поводу ваших комментариях под видео мы почему нет транспортных колес на сеялке Нам... Аверсагра позиционирует себя как ателье сельхозтехники. Всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра Е. Yeah. И мы приехали делать первый запуск, селки, калибровку высевающего. Подписывайся на наш канал, ставь лайк. Пишите нам обязательно комментарии со всеми вопросами, которые вам интересны. А в этом видео немного про первый запуск, но мы еще постараемся еще успеть приехать на полноценную посевную, показать э, работу в полноценной посевной компании по рапсу. И самое главное, самое главное, мы точно обязательно приедем, поснимаем всходы и покажем вам, как зашел рапс, чтобы вы посмо убедились в том, что мы сделали качественную селку которая соответствует всем требованиям э, среди механических зерновых селок Поехали. И мы привезли селку в хозяйство, где протянули по дороге, откалибровали норму высева рапса. Фермер лично принимал, выставлял, считал каждое зернышко рапса на метре. Раз, два, три, четыре. Да нет, он не рипав. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тут ніде немає. Що, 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 що. 11. 12, 13. Пороздали. Сейчас, Ще, ще, я підряд просто, не вчить. 14, 15, 16, 17. 17 штук. Якщо ми що може десь щось щось пригорнулося. чтобы посмотреть, выставил то значение, которое ему подходит больше всего. И мы поехали в поле непосредственно, сделали первый запуск. Поставили клипсы, чтобы добиться глубины посева на пол сантиметра, сантиметр. Вот в такую вот почву. Выставили норму на посев вот в таких вот значениях. Поехали. Селку тащит ЕТО 105-сильный, 8 километров у нее тянет. Селка уже начнет сеяться полноценно завтра. Тут в хозяйстве ждут, пока приедут удобрения, вот, чтобы начать пассивную кампанию. Но специально для нас ее немного повозили по полю с рапсом. Весит 4-3 тонны. Ну, от так, це пів сантиметра десь до сантиметра О, дві. Це ми його і заділаємо. Десь більші, більші, більші. Під суху, під дощ, В принципі, це нормально. Пів сантиметра, ті-сантиметр, да, глибина? При... Ну, з того, що ми поки бачимо, може сантиметр чи випшому, більше він вже його просто не зробить. Ну да, тогда диска вот. работать не будут. Как видите, поле все-таки неровное. В принципе, для начала э, неплохо. Но можно еще будет дополнительно поиграться с прикаткой, откалибровать и получить более точное, точную глубину посева. Работу кутера на неровностях очень отлично. Видно, как играет вот, э, кронштейн на вот этой пружине. Полностью копирует. Не вымиляется. Все четко. Можно глубину отрегулировать дополнительно. Натяжение пружины, точнее, если это нужно. Также вот кронштейны под очистители ряда. Их здесь сняли, потому что на данный момент они тут не нужны. Пожневных остатков как таковых нету очиститель а ряда действительно тут не нужен может на следующий год он пригодится кстати э по поводу ваших комментариях под видео мы вас услышали по поводу защиты З взяли себе на заметку но вот хочу показать немного про э привод показать что э даже без защиты ему ничего абсолютно не угрожает сеялка довольно таки высокая цепь э, здесь ни с чем не контактирует если конечно тут кто-то не будет стоять и не совать сюда Пальше, там пальцы э, не знаю там штаны или еще что-то в принципе здесь э, оно не надо здесь также само тут за рамой защита а привод от колеса он э, защищен он уходит сюда и он здесь находится вот, в раме, да То есть, непосредственно К колесу открытой цепи Никакой, ни день, ничего Ни шестеренок, все спрятано То есть, по сути, по факту Тут защита, защита в принципе, не нужна За счет своей высоты Сюда, ну, точно не дойдет Никакая стерня, ни палка, ничего То есть, по факту Ну, как бы, без защиты Отсутствие защиты никакой критической роли Тут не сыграет в общем, спасибо вам всем большое за просмотр, спасибо, что вы нас выбираете. Давайте подведем итоги э, этого видео. Э, фермер выставил норму высева, э, так как э, он считает нужным под свои потребности. Высевает он с междурядкой 19. Э, по поводу глубины посева нам удалось выставить и положить зернышко на глубину 0,5-1 сантиметр, так как почва довольно-таки сухая, рыхлая на этой глубине еще нет влаги, в принципе, как бы плюс в перемешку, ну грудка такая большая, маленькая, вот эти показания и есть 0,5-1 сантиметр. Фермера это все устроило. Выбирайте нас, если вам нужна селка. Мы можем сделать селку под вас, конкретно под ваши потребности. Аверсагра позиционирует себя как ателье сельхозтехники. Вы можете прийти к нам, выбрать несколько типов сошника из тех, ну, тот тип сошника из тех нескольких, что мы предлагаем. Мы, у нас есть много готовых э, проектов, которые, э, в принципе, тщательно проработаны, просчитаны. Мы готовы для вас э, изменить что-либо в своих проектах для того, чтобы э, вы получили идеальную сеялку именно для вас, поставить коробку, поставить э, вариатор, электропривод, э, пневматика, э, разная емкость бункеров под нужный тяговый класс трактора. Все мы сделаем без вопросов. А самое главное с очень крутыми условиями. Если вы выберете ссылку от Аверсагра, у нас будет для вас интересное предложение. Также вы на это все получите компенсацию и у вас всегда есть возможность выбрать именно ту комплектацию, которая вам по душе. Нужные маркеры, не нужные транспортные колеса, без них. Все вот так, как вы считаете нужным. И по поводу и по поводу того, Почему нет транспортных колес на сейлке? Нам их сделать не проблема. Нам заказали без них. Зачем человеку платить больше за то, что ему не нужно? Вот что основная мысль, которую мы пытались донести. Я покажу дорогу, по которой ездит селка с хозяйства на поле. Вы, в принципе, поймете, я думаю.